занятие. Пожалуйста, наш лидер Чу Дин Ван. Давайте мы его поприветствуем. 이것도 네. 우리 엘레나 전 국장님 들어오셨나요? 네, 네. 여기 있어요. 아, 그러세요? 예. 그러면 지금 리따 사장님이 말씀하신 것도 좀 통역해 주실래요? 뭐 시작을 알리는 말씀하시는데 그것도 예. 네. 오늘 5번째 수업인데요. 그래서 크라운 마스터를 환영합니다. 예. 반갑습니다. 크라운 마스터 주진환입니다. Рад вас приветствовать, 크라운 마스터 주진 완. 오늘은 지난번에 하고 한 3주 만에 거의 여러분들을 뵙는 것 같은데 그동안 다 건강하게 잘 지내시다가 다시 이렇게 뵙게 돼서 너무 반갑습니다. В последний раз мы с вами встречались где-то 3 недели тому назад. Я надеюсь, что вы все хорошо провели это время, и я рад встрече с вами еще раз. 오늘도 우리 리따 김 사장님께서 이제 사회로 시작을 알려주시고 또 엘레나 전 국장님께서 통역하실 텐데 두 분에게 먼저 큰 박수 한번 보내면서 시작하도록 하겠습니다. Давайте начнем сегодняшний вебинар с аплодисментов Ким Маргарите, как ведущему нашего вебинара и переводчику Тен Елене. 제가 이렇게 말을 러시아 말을 제가 잘 모르잖아요. 아는 건 이제 프리벳, 뭐 스파시바 이 정도 말밖에 모르는데 안다고 할 수도 없죠. 두 단어밖에 모르는데 들어보면 상당히 그 러시아 말이 힘이 있고 좀 이렇게 멋있는 것 같아요. 예, 제가 보기에 정말 배우고 싶은 말 중에 하나입니다. Я, конечно, конечно, не знаю русский язык, я знаю только всего лишь 2 слова «привет», «спасибо», но на слух то, что я слышу, мне кажется, когда говорят на русском языке, я слышу силу в этом языке, и мне кажется, это очень красивый язык, что побуждает меня к изучению этого языка. 어쨌든 오늘 제가 이제 우리 성공스쿨의 5번째 시간을 이제 진행하려고 합니다. Сегодня у нас 5-й урок «Школа успеха». 아까도 제가 리따 김 팀장님한테 여쭤봤는데 러시아와 우즈베키스탄, 또 카자흐스탄, 키르기스탄 그 외 여러 나라에서 많은 분들이 지금 애터미 사업을 열심히 하고 계시는데 이 과정이 여러분들 사업하시는데 좀 도움이 되셨으면 하는 그런 마음으로 오늘도 5번째 과정을 시작해 보도록 하겠습니다. Насколько я знаю, со слов Ким Маргариты, сейчас очень много людей на территориях России, Казахстана, Узбекистана, Киргизстана, людей, которые занимаются бизнесом Atomi. Вы тоже именно в этот период начали свой бизнес в Atomi, и мне бы хотелось, чтобы наша школа успеха принесла вам пользу. Именно с этими мыслями я начинаю 5-й урок. 오늘은 제 복장이 여러분들 보시면 티셔츠 이렇게 여기만 보이실 텐데 제가 조금 일어나 볼까요? 이렇게 일어나면 여기에 해모임이라고 써 있는 이게 티셔츠예요. 지난번에 우리 회사에서 서울에서 한국에서 그 로얄 클럽 이상 워크숍을 했는데 그때 회사에서 논아준 티셔츠입니다. Сегодня на мне надета белая футболка с логотипом Химахим. Вот я встал, вы увидели полностью, как написано слово Химахим. Эту футболку нам выдали на встрече Royal мастеров. Я получила эту футболку. Эта встреча проходила в Корее, в Сеуле. 제가 지난번에도 이 해모임에 대해서 굉장히 이제 강조의 말씀을 드렸는데 굉장히 강조를 했죠. 제가 해모임에 대해서 다시 한번 이 티셔츠를 입고 해모임을 여러분이 정말 아주 좀 중요하게 생각하시는 의미에서 이 티셔츠를 입었습니다. Дело в том, что именно на этой встрече мы очень глубоко прослушали лекцию о Химахим, и поэтому на этой встрече нам раздали такие футболки. 지난번에 제가 이제 4주차에 말씀드린 내용들을 조금 다시 한번 이렇게 되짚어서 생각을 해보겠습니다. Немножко подведем итоги 4-го урока, который мы с вами прошли в последний раз. 지난번에 제가 이제 A코아 시스템에 대해서 설명을 하면서 애터미 회사가 굉장히 특별한 회사다 이렇게 말씀을 드렸죠. Итак, мы постоянно с вами говорим, что компания Atomi — это
неординарная компания. 여러분도 이미 이제 다 그렇게 생각하고 계시겠지만, 애터미는 그 많은 네트워크 회사 중에서 한 개의 네트워크 회사가 아니고, 사실은 기존의 네트워크 마케팅 회사들하고는 전혀 다른, 어떻게 보면 네트워크 마케팅 회사라고 부를 수 없을 만큼 좀 특별한 회사입니다. Я думаю, что вы тоже уже сами убедились, занимаясь бизнесом Atomi, что компания Atomi — это не одна из сетевых компаний. Компания Atomi — это особенная компания, которая имеет уникальный маркетинг, и она в действительности другая. 그 왜 애터미 회사가 특별한 회사냐 하면, 사실 그동안 이 세상에 네트워크 마케팅이 생긴 이후로 수천 개의 네트워크 마케팅 회사가 있었는데, 그 회사들이 다 대부분 비슷비슷했습니다. Дело в том, что все компании, в основе которых лежал сетевой маркетинг за всю историю, то, что появлялись, и их было очень много, они похожи друг на друга. 이 네트워크 마케팅 회사들이 유통을 하는 회사임에도 불구하고 기존의 할인점이나 백화점 같은 인터넷 쇼핑몰 같은 회사들, 그런 유통회사들하고는 경쟁을 거의 할 수 없는 마른 유통회사인데, 기존의 유통회사들, 다른 유통회사들하고는 경쟁을 할 수 없는 그런 굉장히 허약한 유통회사들이었습니다. Все те компании, которые себя называли компаниями сетевого маркетинга, к сожалению, не могли конкурировать с различными маркетплейсами, либо различными универмагами или шопинг-центрами, потому что у них не было этой способности конкурировать с ними. 네트워크 마케팅 회사 중에서 가장 그래도 크다고 하는 아메이조차도 유통회사들하고 일반적인 유통회사로 경쟁을 못하고 그냥 네트워크 회사로만 어떻게 보면 존재해온 그런 상황이었습니다. Даже если взять самого большого, наверное, гиганта среди компаний сетевого маркетинга, это компания Amway, несмотря на то, что у них были большие объемы продаж, все равно они не могли конкурировать с обычными с обычными магазинами. И они позиционируются на сегодняшний день просто как компания сетевого маркетинга. 아메이를 비롯한 많은 네트워크 회사들의 제품이 가격도 그렇고 품질도 다 그만해서 유통회사들하고 경쟁을 못하고 네트워크 회사끼리만 경쟁을 한다든지, 그냥 그 네트워크 사업자들을 이용해서 어떻게 보면 좀 특별한 소비자들을 만드는 그런 정도의 유통회사들이었습니다. Если взять, опять же, компанию Amway и взять ее продукцию и сам маркетинг, то, соответственно, как я уже сказал, эта компания не могла составить мощную конкуренцию обычным магазинам либо шопинг-центрам. И именно поэтому конкуренция составляла только внутри членов этой компании. 그런데 이제 그 네트워크 마케팅 역사상 처음으로 일반 유통회사들, 할인점이나 백화점이나 인터넷 쇼핑몰하고 제품을 가지고 가격이나 품질 면에서 경쟁할 수 있는 최초의 네트워크 마케팅 회사가 애터미입니다. И поэтому я с уверенностью вам заявляю о том, что компания Atomi — это первая компания сетевого маркетинга, которая способна конкурировать с различными интернет-магазинами, с различными другими магазинами, благодаря тому, что она обладает очень хорошей продукцией, хорошего качества, ну и, соответственно, соответствующей цены. 기존의 네트워크 마케팅 회사들은 제품이 상당히 비싸서 특별하다는 점을 강조하지 않으면 소비자들이 쓰질 않았습니다. Обычно в сетевом маркетинге представлены товары завышенной ценой. 그런데 사실 조금 특별한 점도 있었긴 하겠지만, 대체로 특별하지도 않은 제품을 특별하다고 얘기하면서 소비자들에게 그렇게 팔아왔습니다. Но сама продукция не была какой-то особенной, хотя работники этих сетевых компаний заявляли о том, что эта продукция особенная. То есть, другими словами, обманывали своих потребителей, своих партнеров, и именно поэтому они не достигли успеха. 그런데 애터미는 특별하다는 이유를 설명하지 않고 싸고 좋다는 그런 말만 해서 소비자를 유치할 수 있는, 그러면서 할인점보다 더 싸고 좋은 제품을 소비자에게 우리가 이렇게 알려줄 수 있고 권할 수 있는 그런 최초의 네트워크 마케팅 회사입니다.
Компания Atomy никогда не заявляет, что ее продукция какая-то особенная. Компания Atomy говорит своим потребителям и своим партнерам лишь только одно, что цена соответствует качеству. То есть человек может приобрести товар высокого качества по доступной цене. И именно это наш ключ к успеху. 이 모든 네트워크 마케팅 회사가 비슷한 방법으로 사업을 하는데 오직 애터미만 특별한 방법으로 사업을 하려고 한 것입니다. Поэтому другие сетевые компании, они все работают по одному образу и подобию. Лишь только компания Atomy использует иные инструменты, и она в действительности очень сильно отличается от других компаний. 우리가 지금 애터미 제품을 보면서 싸고 좋다 이렇게 생각을 하는데 사실 이제 좀 생각해 보면 모든 회사와 다른 방법으로 사업을 한다는 것은 아주 특별한 겁니다. 그것은 어떻게 보면 말은 쉬워도 정말 생각해내기는 절대로 쉽지 않은 아주 특별한 그런 회사라고 말씀드릴 수 있습니다. То есть можно сказать, что в действительности компания Atomy, она работает совершенно по-иному. Мы думаем всегда о наших потребителях, для которых очень важна цена и качество. И поэтому мы на разных встречах говорим о том, что у каждого человека есть возможность приобрести товар высокого качества по доступной цене. Именно поэтому, именно этим мы цепляем своих потребителей, ну и, соответственно, партнеров. 무엇이든지 다른 회사나 다른 사람들이 하지 못했던 것을 처음으로 시도한다는 것은 아주 어렵고 정말 힘든 일입니다. И поскольку мы были первопроходцы здесь, именно я имею в виду способ работы, конечно, на начальных этапах нам было очень тяжело. 그래서 애터미는 우리들이 생각하는 것보다 사실은 훨씬 더 특별한 회사입니다. И поэтому, как я уже сказал, что компания Atomy — это особенная компания. 또 제품만 그렇게 싸고 좋은 제품을 가지고 시작한 게 아니고 저희는 뭐 마케팅 플랜도 아주 특별한 그런 마케팅 플랜을 가지고 있습니다. Ведь к успеху, к которому мы пришли, мы обязаны не только продукции и либо ценообразованию, мы еще и должны быть благодарны самому маркетинг-плану, потому что он в действительности особенный, он в действительности отличается от других компаний. 보통 네트워크 회사들은 대부분 다 멤버십 피, 가입비가 있고 또 혹은 가입비가 없다 하더라도 월 의무 유지 금액, 소위 오토십 제도라는 걸 가지고 있습니다. Потому что обычно все сетевые компании обязывают своих партнеров, либо есть цена за вход, либо есть обязательный выкуп ежемесячный, либо обязательный каталог для выкупа. 근데 애터미는 가입비도 없고 월 유지도 없습니다. Что касается Atomy, у нас вход абсолютно бесплатный и, соответственно, нет обязательного ежемесячного выкупа. 그래서 다른 네트워크 마케팅 회사와 기존의 네트워크 마케팅을 하시던 사업자들이 애터미는 매출이 안 오르겠다. 가입비도 없고 월 유지도 없는데 어떻게 매출이 오르겠냐 이렇게 얘기들을 했습니다. И поэтому представители других сетевых компаний заявляли о том, что в Atomy никогда не будет денег, потому что нет платы за вход и нет ежемесячного закупа. Соответственно, нам говорили о том, что вы не выйдете на доходы. 가입비도 없고 월 유지도 없다는 것은 그만큼 아주 기존의 네트워크 마케팅 업계에서는 생각지도 못한 아주 특별한 생각이었습니다. То есть уже здесь видно, что когда мы только начинали свой бизнес, у нас были особые мысли и видение этого бизнеса, поскольку мы изначально сделали бесплатный вход и отсутствие обязательных выкупов. 그런데 결과적으로는 가입비도 없고 월 유지도 없는 애터미가 매출액이 전 세계에서 가장 빠른 속도로 성장을 하고 있는 회사가 되었습니다. И на сегодняшний день компания Atomy — это динамично растущая компания, которая увеличивает свой товарооборот по всему миру, несмотря на то, что нет платы за вход и нет ежемесячного выкупа. 누구나 큰 돈이 없어도 시작할 수 있는 그런 네트워크 마케팅 회사가 드디어 나오게 된 겁니다. А любой человек, даже если у него нет первоначального капитала, он может начать свой бизнес в Atomy. 또 저희는 수입의 상한선이 있습니다. Но есть обязательно порядок. 이전에 수입의 상한선이 있던 회사는 단 한 개도 없었습니다.
раньше не было ни одной компании, которая была бы заинтересована в широкой реализации своей продукции. 근데 기존의 네트워크 마케팅 회사들은 몇 명한테 돈을 많이 줘서 그것을 막 비전이라고 얘기하고 사람들 이렇게 끌어당겼습니다. Обычно сетевые компании обещает золотые горы верхушки структуры и поощряет и такие заработки, нижестоящие люди не могли заработать денег. 그래서 그 사업자들에게 많은 돈을 버는 몇 명을 보여주면서 이것이 이렇게 돈을 벌 수 있다고 사람들을 이렇게 얘기를 했지만 실제로는 몇 명이 이렇게 돈을 많이 벌다 보면 하위 사업자들은 거의 돈을 벌 수 없게 되는 겁니다. И поэтому каждый раз на семинарах они показывали несколько человек, которые стояли на самом верху, у которых был хороший заработок, и люди верили, люди думали, что они тоже так смогут заработать, но нижестоящие партнеры, к сожалению, не смогли заработать тех денег, на которые они рассчитывали. 그런데 애터미는 5천만 PB라는 수입의 상한선이 있어서 먼저 했던, 나중에 했던 그것에 관계없이 누구든지 노력만 하면 상한선에서 다 같이 만나서 같은 수입을 가져갈 수 있게 되어 있습니다. Компания Atomi заинтересована в естественном товарообороте. Именно поэтому именно это нам позволяет заявлять, что любой человек, вне зависимости от того, когда он зашел в систему, где он стоит в структуре, он может рассчитывать на хороший заработок. 그 애터미는 한국에서 먼저 시작을 했습니다. 하지만 바로 이 수입의 상한선이 있기 때문에 한국보다 늦게 시작한 러시아나 카자흐스탄, 우즈베키스탄 외에 오늘 들어오신 모든 분들이 다 같은 수입으로 만날 수 있다는 겁니다. И несмотря на то, что компания Atomi, она начала свою историю на территории Республики Корея, но благодаря тому, что мы заинтересованы в распространении нашей продукции, на сегодняшний день люди, которые живут в России, Казахстане, Узбекистане, в Киргизии, тоже могут использовать, не только использовать продукцию компании Atomi, но и заниматься этим бизнесом. 애터미는 15년 동안 단 한 번도 마케팅 플랜을 바꾼 적이 없습니다. Компания Atomi за 15 лет своего существования ни разу не поменяла маркетинг-план. 저는 여러분들이 이런 애터미의 마케팅 플랜 제품을 만난 것은 큰 행운이고 여러분들이 이 애터미라는 기회를 이용해서 전부 오늘 들어오신 모든 분들이 월 1억 원씩 버는 1년에 10억, 100만 불을 버는 그러한 분들이 되시기를 바랍니다. И поэтому я хочу вам всем пожелать, чтобы у вас у каждого был доход ежемесячный 10-100 тысяч долларов. И это в действительности может быть возможным, потому что на нашем жизненном пути встретилась компания Atomi с уникальным маркетинг-планом и с очень хорошей продукцией. 사회에서는 10억은커녕 몇 억만 벌으려고 해도 연간 몇 억만 벌으려고 해도 엄청난 좋은 스펙이 필요합니다. Для того, чтобы заработать хорошие деньги до пенсии, человек должен обладать какими-то особыми навыками. 그런데 애터미에서는 학벌도 필요 없고 나이도 따지지 않고 돈도 안 따지고 남녀도 안 따지고 누구든지 노력만 하면 그런 어마어마한 엄청난 수입을 가져가고 부자가 될 수 있습니다. В компании Atomi не важно, сколько вам лет, сколько у вас есть денег, стартового капитала, не важно ваша гендерная принадлежность. Самое главное было бы желание, и вы обязательно добьетесь успеха. 지난번에도 말씀드렸지만 4주차에도 말씀을 드렸는데 이 어마어마한 엄청난 결과를 얻기 위해서 우리가 엄청난 일들을 꼭 해야 되는 것은 아니다라고 제가 말씀을 드렸습니다. В прошлый раз я вам говорила, для того, чтобы получить очень хороший результат, для этого не надо вкладывать очень много сил. 여러분이 애터미를 통해서 부자가 되기 위해서 애터미에서 엄청난 일을 하는 게 아니다라고 제가 말씀을 드렸습니다. То есть, другими словами, вы можете легко достигнуть успеха в компании Atomi. 애터미에서 여러분들이 할 일은 주변 사람들에게 아는 분들에게 만나는 사람들에게 애터미 제품을 써봐라. 싸고 좋다. 또 애터미 사업을 해봐라. 비전이 있다라고 말씀을 하시는 겁니다. Потому что вся работа, которая заключается в бизнесе Atomi,
она сводится к тому, чтобы мы больше говорили о том, что попробуй продукцию компании Atomy, потому что качество очень хорошее, цена доступная, либо попробуй обязательно займись бизнесом Atomy, потому что здесь нет никаких рисков и не нужен первоначальный капитал. 그렇게 무슨 뭐 제품 써봐라, 사업해봐라 하는 작은 일들을 통해서 그렇게 어떻게 어마어마한 돈을 벌겠느냐, 어떻게 부자가 되겠느냐 하고 사람들은 사실 잘 모르는 사람들은 믿질 않습니다. Ну и, конечно, очень много людей не верят нам, что бизнес Atomy не требует больших физических вложений, а от нас только требует, чтобы как можно больше мы рассказывали о продукции и о бизнесе. 그런데 여러분은 이미 아시겠지만 그런 작은 일들을 통해서 반복적으로 해서 성공한다는 사실을 이미 여러분들은 알고 계십니다. Но вы уже знаете, что именно эта маленькая задача говорить об Atomy приведет нас к большому успеху. 사실 애터미만 그렇게 작은 일을 통해서 반복적으로 해서 큰 엄청난 결과를 만들어내는 게 아니고 세상에는 또 많은 일들이 그렇게 작은 일들을 통해서 큰 결과가 만들어지는 경우가 많습니다. Это не только касается компании Atomy, это касается вообще любых процессов, которые происходят у нас в мире. Большой результат зависит от маленьких действий, но постоянных действий. 지난번에 제가 말씀드린 나비 효과를 다시 한번 말씀을 드리겠습니다. В прошлый раз я вам говорил об эффекте бабочки. 브라질 밀림 속에 있는 나비들이 날개짓을 계속해서 미국의 뉴욕에 태풍이 일어난다는 그런 이론이 나비 효과 이론입니다. Что такое эффект бабочки? Это говорит о том, что если в Бразилии бабочки начинают махать интенсивно крыльями, то они могут вызвать тайфун у берегов Нью-Йорка. 어떻게 브라질에서 나비들이 날개짓을 한다고 뉴욕에 태풍이 일어나겠는가? 그건 그냥 그럴 수도 있다고 실제 그런 사례는 없지만 그럴 수 있다는 가정을 가지고 얘기한 게 아니냐라고 아마 사람들은 생각할 겁니다. Ну, конечно, когда человек услышит это выражение, что какая-то бабочка махала крыльями в Бразилии, и она вызвала тайфун в Нью-Йорке, любой человек может не поверить этим словам. 근데 이 일은 1961년에 기상학자들이 이미 과학적으로 입증된 사실을 발표를 했습니다. 실제로 나비들이 날개짓에서 뉴욕에 태풍이 일어났다는 것을, 그것이 사실이라는 것을 기상학자들이 이미 연구를 통해서 발표한 내용입니다. Но на самом деле это в действительности реальный факт, и этот факт доказали ученые, когда изучали природу тайфуна в Нью-Йорке, и они нашли источник этого стихийного бедствия. Источником были бабочки в Бразилии. 여러분들이 다른 분들에게 제품 써봐라, 애터미 사봐라 하는 그런 어떤 일들이 작은 나비들의 작은 날개짓이라고 볼 수도 있습니다. И поэтому, если вы каждый день говорите разным людям о том, чтобы они попробовали продукцию компании Atomy, чтобы они занялись бизнесом Atomy, это действие можно сравнить с взмахом как будто бы бабочки машут крыльями. 여러분들이 반복적으로 그런 작은 일을 이렇게 반복으로 할 때 엄청난 결과를 만들어낼 수 있습니다. И поэтому, если вы регулярно будете делать эти маленькие действия, вы можете дойти до очень большого результата. 제가 지금 하는 말을 잘 기억해 두시기 바랍니다. Я вас попрошу очень хорошо запомнить эти слова, то, о чем я вам сейчас сказал. 한 번의 권유가 여러분의 인생을 바꿀 수 있습니다. Один случай может изменить всю вашу жизнь. 꼭 기억해 두시고 여러분이 지난번에 에이코아에 대해서 매일매일 여러분이 해야 되는 일을 말씀드렸는데 꼭 그런 말들을 여러분이 기억하시면서 에이코아를 하시기 바랍니다. Поэтому запомните обязательно нашу прошлую лекцию «8 привычек успешного человека». Делайте это регулярно для того, чтобы прийти к успеху. 자, 오늘 5번째 시간에는 리더십과 스폰서십, 파트너십에 대해서 말씀을 드리려고 합니다. Сегодня у нас 5-й урок, и тема нашего сегодняшнего урока – это лидерство, партнерство и наставничество. 처음에 제가 이 성공수를 시작할 때 말씀드렸다시피 1, 2주는 사업 준비, 3, 4주는 사업 진행, 그 다음에 5번째, 6번째는
사업 성장에 대한 얘기라고 말씀을 드렸습니다. Когда мы только начинали лидерскую школу, я вам говорил, что первый, второй урок – это для начинающих, когда мы только начинаем бизнес Atomi. А третий, четвертый урок – это уже сам процесс бизнеса Atomi. И пятый, шестые уроки – это для роста бизнеса в Atomi. 그래서 오늘이 이제 5번째고 다음 주 목요일 날 6번째를 하는데 이 5번째, 6번째는 여러분의 사업의 성장에 대한 그런 내용들이 되겠습니다. А сегодня у нас пятый урок, еще останется шестой урок. Эти два урока посвящены росту бизнеса Atomi. 보통 리더십, 스폰서십, 파트너십 이렇게 어떤 단어에 십자를 붙이면 그것은 자세를 의미합니다. 그러니까 리더의 자세, 스폰서의 자세, 파트너의 자세 이렇게 그런 뜻이 됩니다. Когда мы говорим слова лидерство, спонсорство, партнерство, вот когда есть вот это окончание «ство», это означает наше поведение, когда мы занимаем ту или иную позицию. 그래서 오늘 첫 번째 이제 리더십에 대해서 말씀을 드리고 두 번째 이제 스폰서십, 파트너십에서 말씀을 드릴 텐데요. 우선 먼저 리더십에 대해서 말씀을 드리겠습니다. У нас урок разделен на две части. Первая часть – это лидерство, а вторая часть – спонсорство и партнерство. 리더십은 리더가 갖추어야 될 자세 이렇게 생각하시면 되겠습니다. Когда мы говорим о лидерстве, мы всегда говорим о наших действиях и о нашем поведении в качестве лидера. 이 애터미 사업에서는 리더십이 아주 중요합니다. В бизнесе Atomi лидерство – это качество очень важное. 그런데 이제 많은 분들이 이렇게 생각을 합니다. 리더하면 엄청난 그룹을 가진 사람들이 리더고 나는 뭐 이제 판매사 팀장인데 무슨 리더로 갈 수는 없지 않느냐 하고 생각하시는 분들이 있습니다. Конечно, когда люди приходят в нашу компанию, очень многие думают, какой из меня лидер? Я же просто предлагаю продукцию. Я точно не лидер. 그런데 이 사회에서 일반적인 사회에서 쓸 때 리더라는 말은 좀 큰 그룹을 이끌고 가는 사람들을 얘기하는데 애터미에서 리더는 파트너 한 명만 있어도 리더가 되는 겁니다. Если мы посмотрим на обычную жизнь в обществе, то лидер – это тот человек, который ведет за собой большую группу людей. Что касается компании Atomi, то лидер – это тот человек, который несет ответственность хотя бы за одного партнера. Если в структуре появляется хотя бы один партнер, то мы уже должны стать лидером. 리더란 리드라는 이끈다라는 단어에 이해할 이끄는 사람 이렇게 붙인 건데 리드 이끈다. 다시 말해서 우리가 파트너 한 명만 나와도 그 파트너를 잘 안내해야 되죠. 그래서 우리는 파트너 한 명만 나와도 스폰서가 되고 리더가 되는 겁니다. Кто такой лидер? Лидер – это тот человек, который может за собой повести кого-либо. И поэтому в компании Atomi, когда в вашей структуре появляется хотя бы один партнер, то на вас лежит ответственность научить этого человека работать и стать для него лидером и наставником. 또 아직 파트너가 없다 하더라도 곧 파트너가 나올 거기 때문에 여러분이 미리 리더십에 대해서 공부를 해도 전혀 뭐 여러분이 이상할 건 없습니다. И если даже в вашей структуре сейчас на сегодняшний день нет ни одного партнера, но он обязательно появится, и поэтому воспитывать в себе лидерские качества нужно заранее. 자, 애터미 사업은 사람으로 멤버십을 만들어내는 사업입니다. Бизнес Atomi, он построен на партнерстве, а партнерство состоит из человеческих отношений. 그래서 애터미에서는 애터미 사업을 할 때는 이 사람으로 멤버십을 짜는 일이기 때문에 리더십이 아주 중요한 비중을 차지합니다. Поскольку в основе лежат партнерские отношения, поэтому человек, который возглавляет всех партнеров, он должен обладать хорошими лидерскими качествами. 그러니까 내 파트너들을 잘 이끌어가는 그런 리더의 자세를 갖추는 게 아주 중요하다 그런 뜻입니다. То есть, другими словами, вы должны обладать навыками вести за собой людей. 잠깐 여기서 이제 일반 사회의 리더하고 애터미 리더하고 좀 다른 점을 잠깐 제가 그림으로 보여드리겠습니다. Я вам сейчас объясню разницу между лидером в обычном обществе и лидером в компании Atomi. 자, 일반 이렇게 보시면 위에 보시면
일반 사회에서는 이렇게 리더를 중심으로 많은 사람들이 모이는 것을 리더라고 합니다. На верхней картинке вы увидели лидера в обычном обществе. То есть видите лидер в центре, и партнеры стремятся к центру, к своему лидеру. 그런데 애터미에서는 무조건 나를 따르라 하는 게 아니고 내가 리더가 되고 그다음에 내 파트너들도 리더를 만들고 또 이렇게 리더를 만들어가고 여러 명의 리더. 그러니까 나만 혼자 사람들을 나를 따르라 라고 얘기하는 게 아니고 나와 함께 내 파트너들이 전부 리더가 될 때 내 그룹이 아주 탄탄하게 성장을 하고 이렇게 성공을 하게 되는 겁니다. В компании Atomy же лидерство строится совершенно по-другому. Да, есть вышестоящий лидер, но мы с вами понимаем, что как только в структуре появляется партнер, наша с вами задача не только его научить работать, но и сделать из него тоже лидера, потому что у него появятся свои партнеры. То есть это говорит о том, что нижестоящие партнеры, они должны воспринимать лидером не только того человека, который на самом верху, а даже того человека, который стоят между самым высоким лидером и промежуточные лидеры. 그래서 우리는 사회에서처럼 한 사람의 성공자를 만들어내는 게 아니고 우리 이 애터미 사업하는 스폰서와 파트너들이 같이 더불어 성공하는 그래서 같이 다 리더가 돼서 같이 성공하는 그런 어떤 가치가 애터미의 중요한 가치가 되는 겁니다. Если в обычном обществе есть лидер, то все окружающие его люди, их задача вывести к успеху именно одного лидера. Что касается лидерства в компании Atomy, здесь у нас с вами взаимовыгодное сотрудничество. Не один лидер поднимается к успеху, а поднимается к успеху целая команда. Потому что если один человек в компании Atomy, если лидер достигает успеха, то все нижестоящие члены команды, они тоже достигают успеха. 일반 사회에서는 자기보다 나중에 시작한 사람이 자기를 앞서가려고 하면은 대부분 어떻게 하느냐? 그 사람을 못 올라가게 이렇게 막고 이렇게 내쫓으려고 하고 보통 그런 경우가 많습니다. 일반 기업에서도 그렇고 이제 경쟁자로 보고 이렇게 누르죠. 그렇게 하죠. В обычном обществе, если кто-то из нижестоящих захочет вылезти в лидеры, то лидер обычно подавляет это действие, подавляет это желание у этого человека. 그런데 애터미에서는 내 파트너가 나보다 더 성장을 하는 것을, 나보다 더 빨리 성공하는 것을 더 응원하고 이렇게 칭찬을 해야 됩니다. В компании Atomy совершенно наоборот. Каждый лидер заинтересован в том, чтобы его партнер достиг как можно быстрее и большего результата. 나와 같이 사업을 하는 사람들이 나의 경쟁자가 아니고 같이 성공을 해야 되는, 더불어서 성공을 해야 되는 그런 사람들이라는 겁니다. То есть в компании Atomy мы никогда не подавляем страсть, желание своих партнеров, мы наоборот им помогаем, мы их поддерживаем в достижении целей. 그래서 저는 우리 러시아의 뭐 베네라 본부장님이 저보다 더 빨리 임페리얼을 가시고 또 우리 이알리사 사장님께서 우즈베키스탄에서 저보다 더 빨리 임페리얼을 가신다고 하면은 저로서는 그것을 절대로 환영하고 정말 축하해주고 제가 응원할 일이지 아니 나보다 더 빨리 간다고 나보다 더 빨리 승급을 한다고 그건 있을 수 없지 이렇게 생각하면 안 된다는 겁니다. То есть в моем случае у меня есть партнеры в России, такие как Венера Афанасьевна. Сейчас она звездный мастер. Я бы очень был бы рад, если бы она стала империал-мастером раньше, чем я. То есть компания Atomy, все лидеры не должны иметь такие мысли. Ни в коем случае мои нижестоящие партнеры не должны достичь быстрее успеха, чем я. Это неправильные мысли внутри компании Atomy. 우리 엘레나 그 샤론 로즈 마스터 사장님께서도 국장님도 아주 통역을 잘해 주시는데 저보다 더 빨리 임페리얼을 가세요. 네. 꼭 그렇게 할게요. 네, Что касается нашего переводчика Тен Елены, она сейчас мастер Шаронская роза, и я тоже бы хотел, чтобы она раньше меня стала империал-мастером, и я ему ответила, что я обязательно так и сделаю. 네, 꼭 그렇게 되기를 바랍니다. Обязательно, чтобы так случилось. 네. 근데 이게 리더가 약간의 단계가 있습니다.
А чтобы стать лидером, человек должен пройти несколько ступеней. 자, 우리가 처음에 애터미 사업을 만나면 우리들은 이제 누군가를 따라하게 됩니다. 스폰서를 따라하고 성공하신 분들을 따라하게 되죠. 이제 따르는 단계에서부터 시작을 합니다. Когда человек только заходит в бизнес Atomy, самое первое, что он делает, он начинает подражать. Подражать лидерам, подражать успешным людям, которые достигли успеха в компании Atomy. То есть первые шаги – это подражение действий. 그러다가 이제 스스로 해낼 수 있는 시스템에도 스스로 참석을 하고 어떤 대부분의 사업을 스스로 이렇게 전부 다는 아니라 하더라도 스스로 알아서 할 수 있는 셀프 리더의 단계에 들어가게 됩니다. Вторая ступень развития, когда человек становится самостоятельным. Он самостоятельно принимает участие в различных системах, он самостоятельно встречается с партнерами. То есть он уже как самостоятельная личность. 제가 2주차 성공스쿨 2주차에서 초기 3개월 어떤 초기 3개월의 사업 진행에 대해서 말씀을 드렸을 때 그 세 번째 단계가 셀프 리더가 되는 거다. 어떤 확신의 단계, 행동의 단계, 셀프 리더의 단계 이렇게 말씀을 드렸죠. 바로 이제 스스로 해내는 셀프 리더의 단계가 리더의 첫 번째 단계입니다. Помните, мы уже говорили о самостоятельности на втором уроке, когда я говорил, что вначале человек должен принять решение, потом он должен действовать, и потом он должен стать самостоятельным. То есть здесь, когда мы говорим про лидерство, то становление лидера, именно вторая ступень развития, это как раз-таки самостоятельность. 그다음에 이제 셀프 리더를 거쳐서 인플루언서 리더의 단계로 들어가게 됩니다. 인플루언서, 영향을 미치는 리더라는 뜻입니다. И уже третья ступень развития, когда человек становится лидером, и когда он уже, у него есть навык влиять на других людей. 그다음에 이제 영향을 미치는 리더의 단계에서 그룹 리더, 더 많은 그룹을 가진 여러분이 샤론 로즈 마스터가 되고 스타 마스터가 되면 이제 그룹 리더의 단계에 들어가게 됩니다. И четвертая ступень – это когда уже человек становится лидером в большой группе. И если мы говорим про компанию Atomy, то это мастера Шаронской розы, звездные мастера – это уже лидеры больших групп. 이제 그런데 그룹 리더가 그룹만 크다고 무조건 그룹 리더가 아니고 그룹을 끌고 갈 수 있는 리더의 자세가 갖춰져야지만 그룹 리더라고 할 수가 있습니다. Но это не значит, что если у вас большая группа, и вы автоматически становитесь лидером группы. На самом деле лидер группы – это тот человек, у которого есть навык и есть способности повести за собой группу людей. 자, 그럼 지금부터 이제 바람직한 리더의 모습, 리더로 성장하기 위해서 어떤 모습을 갖춰야 되는지 바람직한 리더의 모습에 대해서 설명을 드리겠습니다. А теперь давайте поговорим, о каком лидере мечтают наши партнеры. 근데 아까 말씀드렸다시피 이제 이 바람직한 리더 그러면은 이 리더가 따로 어떤 다른 사람을 얘기하는 게 아니고 내가 파트너 한 명만 있어도 내가 리더가 되고 또 앞으로 나올 파트너를 생각해서 내가 리더가 돼야 되기 때문에 이 바람직한 리더의 모습은 곧 바람직한 나의 모습이라고 생각하시면 됩니다. И поэтому, когда мы говорим о том, что о каком лидере мечтают наши партнеры, мы сразу должны понимать, что речь идет не о каком-то другом человеке. Вы тоже станете лидером. Как я уже сказала, если у вас появится даже хотя бы один партнер в вашей структуре, вы должны стать лидером. И лидер – это никто иной, как вы. То есть тот человек, который должен уметь повести за собой людей и который должен обладать определенными умениями и навыками. 자, 바람직한 리더의 모습 첫 번째 어떤 모습이냐면 인간관계의 중요성을 잘 아는 리더가 돼야 됩니다. Итак, какими качествами должен обладать лидер? В первую очередь, это тот человек, который ценит человеческие отношения. 우리 사업은 인간관계로 시작해서 인간관계로 끝난다라고 말해도 과언이 아닙니다. Наш бизнес, он начинается и заканчивается с человеческих отношений. 인간관계를 잘 못하면 우리 사업에서는 애터미 사업은 성공하기가 좀 힘듭니다. И поэтому, если человек не умеет выстраивать отношения с людьми, то этот человек, к сожалению, не может рассчитывать на большой успех. 자, 인간관계를 그럼 잘한다는 것은 무엇인가에 대해서 좀 말씀을 드려보겠습니다. Давайте подумаем, что такое человеческие отношения. 우선 우리가 인간관계가 좋은 사람들 특징은 공감 능력이 뛰어납니다.
Когда мы говорим о том, что человек может хорошо развивать отношения с людьми, в первую очередь, этот человек общительный. 이 공감이라는 것은 문자 그대로 상대방의 감정과 같은 감정을 공유한다는 뜻입니다. 그러니까 상대방이 슬퍼하면 나도 슬퍼하고 상대방이 기쁠 때 나도 기뻐하고 그런 감정을 서로 공유하는 것을 공감이라고 하는데 이 공감 능력이 뛰어난 사람들이 대체로 인간관계가 좋습니다. И не только тот человек, который общительный, но и тот человек, который может сопереживать своему собеседнику. Например, если у человека если собеседнику грустно, то и мне, то я тоже испытываю грусть. Если же человек счастлив, я тоже испытываю это чувство. То есть это называется сопереживание не только как бы в отрицательном смысле, но и в положительном смысле. 예를 들어서 여러분 파트너가 컨택을 하다가 제품을 전하거나 사업을 전하다가 거절을 당해서 굉장히 슬퍼하고 어떨 때는 속이 상해서 정말로 우는 경우도 있을 수 있습니다. Когда вы встречаетесь с партнерами, то бывает такое, что ваши партнеры могут быть в таком, скажем, в грустном настроении, а иногда бывает, что они очень веселые. 그럴 때 스폰서인 리더는 내 파트너가 속상하고 울면은 나는 리더는 더 속상하고 더 큰 소리로 우는 모습을 보이는 겁니다. То есть, если ваш партнер грустный и плачет, то если вы хороший лидер, вы тоже взгрустнете и плакать будете громче, чем ваш партнер. 파트너가 이렇게 흑흑 제가 우는 흉내를 잘 못 내겠는데 흑흑 이렇게 조용히 흐느끼면 스폰서는 엉엉 하고 큰 소리로 같이 울어야 됩니다. Если ваш партнер плачет, то вы должны прям навзрыд плакать. 그런 걸 이제 우리가 공감이라고 합니다. То есть это подражание чувств. 파트너가 또 좋은 일이 생기고 기뻐서 굉장히 좋아하면 스폰서인 리더는 더 기뻐하고 그 기쁨을 더 같이 나눠야 됩니다. Если у вашего партнера радость, он радуется какому-то событию, то вы, как хороший лидер, должен испытывать большую радость и поддерживать своего партнера. 예를 들어서 어떤 파트너가 와서 우리 아이가 학교에서 시험을 잘 봤어요. 공부를 아주 잘해서 너무 좋아요. 이렇게 얘기를 하면 스폰서인 리더가 듣고서 그러냐고. 어떻게 공부를 잘하냐. 나한테도 공부 잘하는 법을 알려달라. 이렇게 얘기를 해야 되는데 아니 지금 애가 공부를 잘하면 뭐예요? 엄마가 가난한데. 이런 식으로 얘기를 한다 그러면서 그것은 전혀 공감 능력이 떨어지는, 공감을 못하는 그런 리더가 됩니다. То есть, например, если приходит к вам ваш партнер и говорит: вот мой ребенок так хорошо учится и хорошо закончил школу, он такой молодец, и я так рада за него, то настоящий лидер должен сказать следующее: он у тебя вообще умничка, так хорошо учится, и в будущем будет хорошо учиться, он хорошо закончит университет, у него будет хорошее будущее, он достигнет очень хороших результатов. Это реакция хорошего лидера, настоящего лидера. А если вы скажете: ну и что он закончил школу, какой толк из этого, что пусть он хорошо учился. Самое главное не школу хорошо закончить, а устроиться в этой жизни, хорошо закончить хороший университет. А если у тебя денег нет на обучение, что толку? То есть так настоящий лидер не должен реагировать. 또 공감과 함께 소통을 잘하는 사람이 돼야 됩니다. То есть человек, хороший лидер еще должен очень хорошо общаться с людьми. 소통은 이제 커뮤니케이션, 이렇게 얘기를 서로 잘 통한다는, 얘기가 잘 통한다는 그런 뜻입니다. То есть общаться это не только говорить, а слушать, слышать и говорить. 우리가 꼭 애터미 사람 아니라도 여러분들이 사회생활 할 때 나하고 얘기가 잘 통하지 않는 사람은 만나지 않게 됩니다. Даже в обычном обществе мы тоже не стремимся встречаться с людьми, которые не могут нормально общаться. 이 남녀 사이에도 얘기가 잘 통하면 교제가 잘 되고 이렇게 잘 오래 가고 만약에 남녀 사이에도 소통이 잘 안 되고 얘기가 잘 안 통하면 관계가 오래 가지 못하는 겁니다. Если, например, даже в семье между мужем и женой хорошее общение, то, соответственно, эта семья очень крепкая, они долго вместе проживут, и дети счастливы в этой семье. Но если в семье нет вот этого хорошего общения, то, соответственно, эта семейная пара не сможет долго прожить вместе.
이 소통이 잘 되기 위해서는 상대방의 얘기를 잘 주의 깊게 듣고, 내 얘기처럼 듣고, 또 이해해주고, 또 공감할 때 이 소통이 잘 되게 됩니다. Когда мы говорим о хорошей коммуникации, мы имеем в виду, что мы должны уметь слышать своего собеседника, мы должны ему сопереживать, и, соответственно, мы должны уметь слушать его до конца. 그래서 파트너가 스폰서의 리더에게 와서, 스폰서님, 사업이 참 어려운 것 같아요. 이렇게 얘기를 할 때가 있습니다. Бывает такое, что партнеры могут к вам прийти и сказать в последнее время: 그러면, 어떤 점이 어려우세요? 하고 들어보고, 옛날에 저도 그랬어요. 라고 이렇게 얘기를 하면서 공감을 해주고 얘기를 해야 되는데, 어렵긴 뭐가 어려워요? 그것도 어렵다고 하면 뭐 세상에 할 게 뭐 있겠어요? 그걸 못 이겨내면 되겠어요? 그러니까 사장님이 맨날 사업이 안 되죠? 라고 얘기하는 경우가 있습니다. 그러면 그런 분들은 소통을 못 하는 거죠. 공감도 못 하고. То есть к вам, если пришел человек и говорит о том, что ему тяжело, нужно обязательно сопереживать ему. То есть вы должны сказать следующие слова. А в чем заключается проблема? У меня тоже была такая ситуация. Я вышел из этой ситуации вот так вот. А если вы скажете, отреагируете по-другому, типа так, что здесь такого сложного? Что ты говоришь, что это проблема? Это совсем не проблема. Вот поскольку ты все время считаешь, что это проблема, поэтому ты не можешь достигнуть успехов. У тебя нет результатов. Именно поэтому. Так ни в коем случае нельзя реагировать. 그래서 이렇게 비난이나 비판하지 않고 항상 부드러운 말로 조언을 해주고 칭찬해주는 그런 우리가 같이 더 잘할 수 있다. 내가 도와드리겠다. 지금 잘하고 있으니까 조금만 더 힘을 냅시다. 이렇게 비난 비판하지 않고 항상 그런 자세로 사기를 올려주고 칭찬하는 그런 모습을 보이는 리더로서는 그런 모습을 보이는 게 굉장히 중요합니다. Поэтому ни в коем случае нельзя нагнетать ситуацию. Нужно, наоборот, человека поддержать, вдохновить и мотивировать. 그리고 또 파트너에 대해서 험담을 안 하셔야 됩니다. 그러니까 A라는 파트너에게 B라는 파트너 험담을 한다든지 또 B를 만나면서 A에 대한 험담을 한다든지 이렇게 어떤 내 파트너에 대해서 혹은 스폰서에 대해서 험담하는 걸 하지 않으셔야 됩니다. 이 모든 험담은 돌고 돌아서 결국은 자기에게 돌아오게 됩니다. 그러면 그런 일이 반복되게 되면 그 팀의 분위기도 안 좋아지고 서로서로 험담을 하는 그런 사업자들이 이렇게 되면은 사업이 잘 될 수가 없겠죠. Ни в коем случае нельзя обсуждать своих партнеров с другими партнерами, в особенности с вышестоящими от этого человека партнерами, потому что как только вы начнете это делать, у вас нарушится вся команда. 그래서 여러분이 인간관계를 좀 И, 잘, к сожалению, это не приведет к успеху. 우리 그 엘레나 국장님이 사진이 안 나오는데 영상이 안 나오네요. 지금 나와요? 지금 나오나요? 네, 나와요. 예, 예. 국장님 얼굴이 안 나오니까 굉장히 불안해서 제가 진행을 못 하겠어요. 알겠습니다. 그래서 여러분이 그 인간관계를 잘하시는데 좀 도움이 될 수 있는 제가 책을 소개해 드렸었는데 바로 이제 데일 카네기 인간관계론. 사실은 이게 이제 인간관계론보다는 How to influence the people. 사람에게 어떻게 영향을 미치는가. 사람을 어떻게 움직이는가. 이렇게 이제 영어 원제목은 그런데요. 여러분이 이 책을 여러분 되풀이해서 보시면 인간관계를 하시는데 큰 도움이 되실 거라고 그렇게 생각합니다. Поэтому для того, чтобы как правильно выстраивать отношения с людьми, есть книга автора Дейл Карнеги. Я вам уже советовала ее читать, «Как влиять на человека». Обязательно прочитайте, и эта книга вам поможет выстраивать отношения. 또 이제 두 번째로 바람직한 리더의 모습에서 첫 번째가 이제 인간관계 중요성을 잘 아는 리더에서 말씀을 드렸고요. 두 번째로는 강한 신념과 확신이 있는 리더가 되어야 됩니다. Второе качество, которым должен обладать лидер, это уверенность. 우리가 사업을 하다 보면 아무래도 이제 여러 가지 어려움에 부딪히고 거절도 많이 당하고 속상한 일도 많은데 이렇게 파트너들은 항상 이렇게 마음이 좀 흔들리게 됩니다. А в нашем бизнесе не все так легко, да? Мы обязательно будем встречаться с какими-то трудностями, и поэтому лидер, настоящий лидер, он должен уметь выходить из этих трудностей и показать свою силу всем своим партнерам. 그럴 때는 강한 확신과 신념이 있는 리더가 그 분위기를 잡고 이끌어 가야지만 모든 사람이 흔들리는 마음을 다시 잡고
목적지, 성공을 향해서 갈 수가 있습니다. Конечно, будет еще очень много партнеров, которые будут переживать, возражать, которые будут плакать о том, что у них ничего не получается. И настоящий лидер должен уметь успокоить, восстановить атмосферу рабочую, дружественную атмосферу в коллективе и повести за собой людей. 전에 이런 분이 있었습니다. 파트너가 와서 스폰서님, 사업이 너무 힘들어요. 그러니까 스폰서가 뭐가 힘듭니까? 그래서 제가 지금 6개월을 사업을 했는데 소비자는 몇 명 생겼는데 사업자가 안 나와서 너무 힘들어요. 이렇게 얘기를 했습니다. У меня был такой случай, как-то пришел один партнер и говорит: слушайте, мне так сложно, так тяжело, и когда я спросил, в чем дело, он сказал, что бизнесом я занимаюсь уже полгода, и в моей структуре появилось несколько человек-покупателей, а партнеров так и не появляется. 그럴 때 이제 스폰서가 그 얘기를 듣고, 그래서요. 저도 그렇게 처음에 사업자가 안 나와서 좀 그런 때가 있었는데 계속 하다 보니까 또 이렇게 사장님 같은 파트너도 나오고 하니까 꾸준히 계속하면 괜찮을 거예요. 이렇게 얘기를 하셔야 되는데, 네. И, конечно, спонсор, который услышал такие слова, он должен сказать следующее. Ты знаешь, у меня тоже было тяжело в самом начале, и тоже я работал усердно, но так и партнеры не появлялись. Но если это делать регулярно каждый день, то у тебя обязательно появится партнер, похожий на тебя, и вы обязательно достигнете вместе успеха. 근데 그렇게 얘기를 하지 않고 이렇게 얘기를 합니다. 그렇죠? 힘들죠? 저도 힘들어요. 저도 지금 1년을 사업을 했는데 파트너라고는 사장님 같은 약간 모질한 파트너 한 분만 있어서 저도 사장님 그만두면 저도 그만두려고 그래요. 이렇게 얘기를 하는 스폰서가 있으면 안 되겠죠. 예. Но если спонсор ответит совершенно по-другому, например, вот так: тебе тяжело, да? Ты знаешь, мне тоже тяжело. Я уже целый год занимаюсь этим бизнесом, а в моей структуре всего лишь один партнер, и то это ты, у которого тоже ничего не получается. И если ты уйдешь от меня, то я, наверное, тоже брошу бизнес в Атоме, и я тоже не буду работать. 여러분들이 스폰서인 여러 리더 사장님들이 여러분들이 어떻게 얘기하느냐에 따라서 파트너들의 마음도 더 흔들릴 수도 있고 아니면 흔들리던 마음을 바로 잡고 이렇게 사업을 더 열심히 할 수도 있습니다. 그러니까 리더인 내가 강한 신념과 확신이 있는 태도로 항상 사업을 하고 말을 하는 게 굉장히 중요합니다. И поэтому, когда вы разговариваете со своими партнерами, помните о том, что все зависит от того, как вы с ними будете разговаривать. Либо вы их воодушевите, либо вы, наоборот, отобьете у них все желания заниматься в этом бизнесе. Потому что настоящий спонсор — это тот человек, который может поддержать человека, своего партнера в любой тяжелой ситуации и, наоборот, его смотивировать на дальнейшее развитие. 흔들리는 사람은 리더가 아니다. 꼭 기억해 두시기 바랍니다. Запомните, что настоящий лидер никогда не сомневается. 자, 바람직한 리더의 모습 세 번째는 변화하는 리더가 되어야 된다입니다. А третье качество, которым должен обладать настоящий лидер, это качество роста. Ну, то есть человек должен постоянно показывать, что он меняется, растет. 변화하는 리더란 성장하는 모습을 보여주는 리더를 말합니다. То есть я имею в виду, что лидеры постоянно должны самосовершенствоваться. 사람은 늘 변하는데 어떤 사람은 좋은 쪽으로 변하고 어떤 사람은 나쁜 쪽으로도 변합니다. Человек же в течение жизни постоянно меняется. Кто-то меняется в лучшую сторону, кто-то меняется в худшую сторону. 그런데 애터미 사업에서 성공하기 위해서는 우리들은 좋은 쪽으로 항상 성장하는 쪽으로 모습을 보여주는 그런 리더가 돼야 됩니다. Все лидеры в компании Atomi должны меняться в лучшую сторону. 성장할 때는 성장이라는 것은 두 가지 성장을 의미합니다. Когда мы говорим про совершенство, мы имеем в виду два пути. 하나는 정신적인 성장과 또 하나는 직급의 성장입니다. Первое это совершенство в своих мыслях, своих знаниях, и второе совершенство это ваши достижения. 그러니까 항상 그 정신적으로 성장한다는 것은 어떻게 보면 그릇을 더 키우고 이런 더 많은 공부를 하고 더 좋은 인성을 가지고 이렇게 항상 정신적으로 더 커지는 걸 말합니다. Духовное совершенство я имею в виду, когда вы читаете много книг, когда ваши знания пополняются, когда у вас появляются какие-то новые навыки. Вот это называется духовное совершенство. И физическое совершенство сейчас расскажу.
정신적으로 성장하는 데 도움을 주는 것은 책을 읽는 겁니다. Чтобы достичь хорошего духовного совершенства, нужно больше читать книг. 그래서 여러분들이 좋은 책을, 성공서적을 많이 읽는 게 여러분의 리더십을 키우는데 굉장히 큰 도움이 됩니다. Поэтому читайте много хороших книг для того, чтобы взрастить в себе лидера. 자, 리더의 정신적인 크기에 따라서 사업의 성장이 달라지는데 제가 그림을 하나 보여주겠습니다. 지금 여러분 Вам сейчас покажу одну картину. 이렇게 보시면 여기 보시면 이게 이제 수족관인데 작은 수족관과 큰 수족관입니다. 이 두 수족관에 똑같은 크기의 물고기를 넣었습니다. Это два аквариума, один маленький аквариум, другой большой аквариум. Туда поместили две одинаковых рыбки. 그러면 어느 수족관의 물고기가 더 클 것인가? 여러분 대략 짐작을 할 겁니다. 큰 수족관에 있는 물고기가 더 커지게 됩니다. 그만큼 운동량도 많고 먹을 것도 많아서. 이건 뭘 의미하냐면 자신의 리더십의 크기에 따라서 이 물고기가 멤버십인데 멤버십이 커진다는 겁니다. 그러니까 본인의 리더십이 크면 그만큼 멤버십도 커지고 본인의 리더십이 작으면 멤버십도 커지지 못하고 작아지게 됩니다. И если я спрошу, в каком аквариуме рыбка вырастет больше, то вы все, наверное, ответите в большом аквариуме, потому что там больше воды, возможно, больше еды, и поэтому рыбка вырастет больше. Точно так же и в бизнесе Atomy. Если вы обладаете маленькими лидерскими качествами, то ваша структура и ваши достижения будут маленькими. Если ваши лидерские качества и вы как лидер становитесь большим, то ваша структура и ваши достижения становятся большими. 하나는 또 이제 정신적인 성장과 함께 직급 성장을 하는 그런 변화하는 리더가 되어야 됩니다. Второе – это физические ваши достижения, то есть это ваши достижения в бизнесе. 애터미 사업은 눈으로 성장을 보여주는 그런 사업입니다. В компании Atomy очень важно показывать людям наглядно, что здесь люди достигают. 눈으로 보여주는 성장인 것은 직급 성장을 의미합니다. 직급을 가는 것. 그러니까 세일즈 마스터에서 다이아몬드 마스터를 가고 샤론 로즈를 가고 스타 마스터를 가고 로얄을 가고 하는 것이 바로 이것이 직급 성장입니다. Здесь я имею в виду ваши ранги, статусы, которых вы достигаете. Мастер продаж, бриллиантовый мастер, мастер Шаронской розы, звездный мастер, роял и так далее. 리더는 직급 성장을 함으로써 파트너들에게 할 수 있다, 성공할 수 있다는 것을 보여주고 본인이 또 앞장서서 직급을 감으로써 파트너들이 따라오게 하는 그런 모습으로 사업을 하셔야 됩니다. Потому что настоящий лидер в первую очередь должен показать личностный рост и своим партнерам показать, что это возможно, это достижимо. И именно этот наглядный пример становится целью многих ваших партнеров. И в этом случае ваши партнеры пойдут за вами и как минимум достигнут того же, чего вы достигли. 어떤 스폰서는 파트너들이 직급 성장을 하면 나 밀려서 승급을 하겠다, 밀려서 내가 올라가겠다 이렇게 얘기하시는 분들이 있는데 그것은 절대로 바람직한 리더의 모습이 아닙니다. 본인이 먼저 직급을 도전을 하면서 파트너들하고 같이 가는 그런 모습을 보여주는 게 바람직합니다. Многие думают, что я сейчас буду выходить на следующий ранг благодаря там своим нижестоящим партнерам. Вот они станут, например, этим бриллиантового мастера. Но настоящий лидер думает совершенно по-другому. Он думает следующее: я сейчас стану бриллиантовым мастером, а мои мастера станут мастерами продаж. 자, 거기까지 이제 리더십에 대해서 말씀을 드렸고요. 이제 큰 두 번째 챕터 스폰서십과 파트너십에 대해서 말씀을 드리겠습니다. Итак, первый наш раздел о лидерстве, я его закончил. Сейчас мы переходим во второй раздел, это спонсорство и партнерство. 스폰서십은 스폰서의 자세, 그 다음에 파트너십은 파트너의 자세, 파트너가 갖춰야 될 자세를 말합니다. Мы вначале с вами поговорим, какими качествами и как себя должен вести спонсор, и потом поговорим о партнерах. 이 애터미에서 리더십 못지않게 스폰서십과 파트너십이 굉장히 중요합니다. В компании Atomy очень важны и партнеры, и очень важны спонсоры. 그거는 왜 스폰서십과 파트너십이 중요하냐면
우리 애터미 사업은 팀워크 사업인데 스폰서십과 파트너십이 뒷받침이 안 되면 팀워크가 유지가 안 되고 팀워크가 유지가 안 되면 우리 사업은 성공하기가 어렵기 때문입니다. Почему это так важно? Потому что в основе бизнеса Atomy лежит партнерство между спонсорами и партнерами, то есть взаимоотношения. И если не будет, и если каждый человек не будет соблюдать правил, то, соответственно, у нас нарушится командная работа. А командная работа — это именно то, благодаря чему мы можем прийти к успеху. 그리고 우리가 팀에서 스폰서가 스폰서의 자세를 가지고 있지 않고 또 파트너가 파트너로서의 자세를 가지고 있지 않으면 그 팀이 팀워크가 좋을 리가 없죠. 팀워크가 좋지 않으면 당연히 사업이 잘 될 리가 없습니다. И если спонсор не будет выполнять своих обязательств, если партнер не будет выполнять своих обязательств, то в этой структуре, к сожалению, не будет командной работы. Если не будет командной работы, то, к сожалению, эта структура не дойдет до успеха. 근데 스폰서십은 사실은 리더십하고 비슷한데 조금 더 이제 좀 디테일하게 들어가서 스폰서만에 한정돼서 좀 말씀을 드리도록 하겠습니다. 스폰서는 무엇인가에 대해서. Какими качествами должен обладать спонсор? Мы сейчас об этом поговорим. 자, 일단 파트너는 내 사업의 도구가 아니다라는 것을 아셔야 됩니다. В первую очередь, каждый спонсор должен знать и помнить, что партнер — это не инструмент. 자, 파트너는 내가 성공하는 데 필요한 도구가 아니다 그런 뜻입니다. То есть, другими словами, это не тот инструмент, партнер — это не тот инструмент, который приведет меня к успеху. 파트너는 우리가 같이 성공해야 될 동반자이고 내가 같이 성공을 시켜야 될 그런 사람들입니다. Партнер — это тот человек, с которым мы вместе придем к успеху. 스폰서가 그렇게 생각을 하는 게 제일 중요한 스폰서의 자세 중에서 제일 중요합니다. И это очень важно для каждого спонсора. 또 그다음에 스폰서는 나 아니면 안 된다는 생각을 하면 안 됩니다. 나 아니면 안 된다는 생각을 하지 말라 그런 뜻입니다. Спонсор никогда думает, что если не я, то никто. 그러니까 우리 라인에서 내가 아니면 스폰서인 내가 아니면 안 된다라는 생각은 굉장히 틀린 생각이다 그런 뜻입니다. То есть если человек думает о том, что если я этого не сделаю, то никто не сделает, если я этим не стану, то никто этим не станет, если вы так думаете, то это неправильно. 다시 말해서 우리는 팀이지 누구 하나가 스폰서라고 해서 누구 하나가 끌고 가는 그런 곳이 아니다라는 그런 뜻입니다. То есть, другими словами, мы же команда, и поэтому если у одного человека не получается, то, соответственно, вся команда должна помочь. 또 어떤 스폰서는 항상 자기를 이렇게 드러내려고 하고 자기를 빛내려고 합니다. Есть такие люди, которые уже считают себя спонсорами, и они постоянно себя возвышают. 예를 들어서 여러분 파트너가 신규 사업자를 데려오면 그 파트너를 프로모션 해줘야 된다. 그러니까 파트너를 빛나게 해줘야 돼요. 근데 어떤 스폰서는 그 자기를 빛내려고 이렇게 하는 경우가 있습니다. 그 새로 오신 신규 사업자한테 나를 빛내려고 하는데 스폰서인 나를 빛내려고 할 게 아니고 그 신규 사업자를 데려온 파트너를 빛나게 해줘야 됩니다. Вот, например, если ваш партнер привел новичка на семинар, то, соответственно, настоящий спонсор, хороший спонсор, он будет всячески хвалить своего партнера, который привел новичка. Но есть такие спонсоры, которые не возвышают своего партнера, а наоборот возвышают себя. Так нельзя делать. 또 그리고 이 스폰서가 강의를 할 때 자기가 열심히 했고 자기가 얼마나 열심히 했고 자기가 대단한 사람이고 나 아니면 다 성공할 수 없고 이런 식으로 자기 자랑만 늘어놓는 사람들이 있습니다. Есть такие люди, которые, например, читают лекцию и, например, о бизнесе и говорят: вот я такой успешный, потому что я очень усердно работал, потому что я вкладывал много сил, потому что я. Есть такие люди. 그것은 스폰서의 올바른 자세가 아닙니다. И это неправильно. 항상 겸손하게 파트너가 있어서 같이 성공을 했고 더 열심히 내가 노력하겠다라는 그런 얘기를 하고 이렇게 항상 자기를 좀 낮추는 모습이 필요합니다. Спонсор должен быть скромным. И если он говорит о успехе, он должен говорить не как о личном успехе, а о успехе команды, потому что этот успех
он достиг благодаря точно так же и партнерам. 또 스폰서는 편 나누기를 하면 안 됩니다. 다시 한번. 편을 가르는 일을 하면 안 됩니다. 편을 나눈다. 그러니까 사람들을 이렇게 네네네네, 알겠습니다. 편과 내 편 아닌 사람을 나누는 식으로 항상 이렇게 편을 나누면 안 됩니다. Настоящий спонсор не должен ссорить, разделять своих партнеров. Например, вот эти партнеры, которых я поддерживаю, а вот эти вот партнеры, которых я не люблю, я их не буду поддерживать. Так ни в коем случае нельзя делать. 자기 말을 잘 듣는 파트너들만 이렇게 모아서 감싸고 자기의 그 뜻을 잘 따라오지 않는 사람들을 배척해서 완전히 편을 나누어서 하는 그런 식의 사업을 하면 안 됩니다. Бывает такое, что спонсоры очень часто тех партнеров, которые послушные, покладистые, которые никогда не спорят, вот они приближают к себе и только с ними общается. А есть партнеры, которые наоборот всегда против, всегда делают что-то не так, то тогда спонсор перестает с ними общаться. Вот так ни в коем случае нельзя делать. 물론 일을 하다 보면 아무래도 자기 뜻을 더 따라주고 더 마음에 드는 사람이 있을 수 있습니다. Конечно, есть люди, которые прям нам нравятся, которые в действительности очень сильно похожи на нас. 그래도 너무 티를 내고 이렇게 사람들을 나누어서 구분하고 차별을 하는 것은 절대 옳지 않습니다. Но ни в коем случае нельзя своих партнеров разделять на нравится и не нравится. 특별히 이제 이렇게 사업을 하다 보면 이제 그룹이 커질수록 그런 편 나누기 식으로 하는 분들이 많이 있는데 그래서 정말 주의해야 될 그런 사항입니다. Я вас предупреждаю, на самом деле это очень большая проблема во многих структурах, когда структура разрастается, когда становится много партнеров. Почему-то многие спонсоры начинают их разделять на любимчиков и нелюбимчиков. Ни в коем случае не делайте этого. 또 스폰서는 자기 파트너에게 다른 파트너의 험담을 한다든지 아니면 업라인 스폰서의 험담을 하면 안 됩니다. Ни в коем случае нельзя ругать или высказываться нелестно о своих партнерах. 그렇게 내가 누구의 험담을 하면 그것이 아까도 말씀드렸다시피 돌고 돌아서 결국은 다 나에게로 돌아옵니다. Как только вы начнете это делать, как я уже говорил, эти слова все равно дойдут до вашего партнера, о котором вы плохо отзываетесь, и это разрушит всю вашу командную работу. 우리 한국 속담에 낱말은 쥐가 듣고 반말은 새가 듣는다 그런 말이 있습니다. 다시 말해서 세상에 비밀은 없다입니다. В Корее есть такая пословица: ночью ваши слова слышит мышка, а днем ваши слова слышит птичка. То есть это говорит о следующем, что в этом мире нет секретов, все равно все ваши секреты узнают, о ваших секретах узнают все. 어떤 사람의 험담을 하게 되면 반드시 그 사람의 귀에 들어가게 됩니다. И если вы начнете сплетничать о ком-то, либо высказываться нелестно, то обязательно этот человек услышит об этом и узнает. 그 사람의 귀에 들어가는 순간 나와의 관계는 나빠지고 팀워크는 깨지고 서로 이제 사업이 잘 될 수가 없습니다. И как только человек услышит это, он, к сожалению, расстроится, ваши отношения закончатся, и ваша командная работа в вашей структуре, она нарушится. 한 가지 문장을 꼭 기억해 주시기 바랍니다. 제가 말씀드린 한 가지 문장을 여러분이 꼭 기억해 주시기 바랍니다. Я вас попрошу обязательно запомнить. 말 안 해서 후회하는 경우는 없어도 말을 해서 후회하는 경우는 있어도 말 안 해서 후회하는 경우는 없다. 다시 한번 말씀드릴게요. 말을 해서 후회하는 경우는 있어도 말 안 해서 후회하는 경우는 없다라는 말입니다. Есть такое выражение, запомните его. Если вы не скажете, вы никогда не будете об этом жалеть. Но бывает такое, что вы сказали и жалеете об этом. 자, 스폰서십은 그 정도로 말씀을 드리고 이제 파트너십에 대해서 말씀을 드리겠습니다. А теперь давайте поговорим о партнерстве. 자, 이 파트너십이란 파트너가 갖춰야 될 자세, 파트너가 가져야 될 자세를 말합니다. Какими качествами должен обладать партнер? 우선 첫 번째로 스폰서에 대한 예우가 필요합니다.
вы обязательно должны уважать своего спонсора. 우리가 스폰서가 없다면 애터미를 알게 될 수가 없었습니다. Если не было бы спонсора, вы бы никогда в жизни не узнали об Атоме. 저도 마찬가지죠. 저에게 이 애터미를 알려준 스폰서, 저는 제 스폰서는 알려주신 스폰서는 돌아가신 박동철 임페리얼입니다. 박동철 임페리얼이 저에게 이 애터미를 알려주셨는데 그분이 없었다면 저는 애터미를 몰랐을 거고 지금 제가 누리는 애터미를 해서 성공해서 누리는 모든 것들은 아마 없었을 겁니다. У меня тоже был спонсор, это Imperial Master, господин Пак. К сожалению, он умер уже, но благодаря именно этому человеку я узнала о компании Atomi, благодаря этому человеку я стала успешным, и благодаря своему спонсору я вообще имею такой хороший бизнес, как Atomi. 우리들이 사업을 하다 보면 스폰서에 대해서 때로 불만이 있을 수도 있습니다. 그런데 여러분이 성공을 하고 나면 큰 성공을 하고 나면 아마 그때는 분명히 스폰서에 대해서 고마운 마음을 가질 겁니다. Конечно, когда вы занимаетесь и ведете бизнес Atomi, бывают такие моменты, когда у вас появятся претензии к своему прямому наставнику, прямому спонсору. Но когда вы достигнете успеха, самый первый человек, о котором вы вспомните, которому вы обязаны своим успехом, это, конечно же, будет спонсор. 어떤 분들은 이렇게 생각을 합니다. 스폰서가 나 때문에 돈을 번다. 이렇게 생각을 하는데 스폰서가 나 때문에 돈을 버는 게 아니고 내가 스폰서의 정보로 돈을 버는 겁니다. А некоторые партнеры думают так. Вот благодаря мне мой спонсор зарабатывает деньги. На самом деле это не так. Вы должны думать по-другому. Я зарабатываю деньги благодаря той информации, которую дал мне спонсор. 여러분이 신규 사업자를 안내할 때는 항상 스폰서 프로모션을 하실 필요가 있습니다. Поэтому, когда к вам в структуру приходит новый человек, обязательно расскажите о спонсоре. 우리 스폰서가 얼마나 대단한 분이고 좋은 분이고 이런 분들을 이제 우리가 스폰서로 이렇게 모시고 있다는 것은 참 우리가 행운이다. 이런 식으로 이렇게 스폰서를 프로모션하는 게 꼭 필요합니다. Обязательно расскажите, какой удивительный ваш спонсор, какой он умный, какой он хороший человек. Это очень важно, потому что ваш новичок именно с уважением будет относиться к спонсору. 여러분들이 스폰서를 프로모션하면 여러분 파트너가 또 스폰서인 여러분을 프로모션하는 겁니다. 여러분이 스폰서 프로모션을 안 하면 파트너들도 스폰서인 여러분을 프로모션하지 않습니다. И ваш новичок, когда увидит, как вы относитесь к своему спонсору, он, и когда в будущем он станет уже не просто новичком, а вашим партнером, он именно так будет относиться к вам. И когда в свое время он приведет своего новичка, он обязательно о вас расскажет точно так же, как вы рассказывали о своем спонсоре. 어떤 분들은 스폰서가 사업을 도와준다, 안 도와준다 이런 걸 가지고 얘기하는 분들이 많은데 스폰서는 그런 도와주는 존재가 아닙니다. Многие партнеры говорят часто о спонсорах. Вот, он мне не помогает, он ничего не делает. На самом деле спонсор не должен за вас что-то делать. 스폰서는 후원을 해주는 그런 뜻이지, 후원을 해주는 사람이지 여러분의 사업을 대신해 주거나 포인트를 지원해 주지 뭘 도와주는 사람이 아닙니다. Спонсор – это тот человек, который вас консультирует, который вам помогает, но ни в коем случае не тот человек, который ведет за вас бизнес ваш. 스폰서는 나에게 애터미 정보를 주고 시스템을 안내해 주고 이런 사람을 만날 때 같이 가서 이렇게 도와주고 하는 존재지 스폰서가 내 사업을 대신해 주는 사람은 아니다라는 겁니다. Спонсор – это тот человек, который вам должен передать нужную информацию об Атоме. Тот человек, который помогает вам в встречах. И если у вас намечены какие-то общие мероприятия, то спонсор посещает эти мероприятия. Но ни в коем случае это не тот человек, который будет вести за вас ваш бизнес. 어떤 분들은 스폰서가 라인을 안 만들어주고 포인트를 안 도와주고 이런 도움을 안 주기 때문에 본인이 성공 못한다 라고 얘기하시는 분들이 있는데 그 생각 자체는 잘못된 생각입니다. Есть партнеры, которые думают, вот у меня такой плохой спонсор, он мне не помогает, никого не рекрутирует, не помогает строить ветки, он никогда не спускает баллы. И именно из-за того, что у меня спонсор такой плохой, я не могу достигнуть хороших результатов. Это неправильные мысли. 애터미 사업은 다른 사람의 도움을 받아야지만 성공하는 사업이 아닙니다.
Бизнес Atomy — это не тот бизнес, когда обязательно вы придете к успеху только при помощи кого-либо. 애터미는 누구의 도움 없이도 내가 혼자 노력해서 성공할 수 있는 모든 조건, 다시 말해서 제품이라든지 마케팅 플랜이라든지 이런 모든 것들을 갖추고 있는 회사입니다. Бизнес Atomy, он очень уникален, и вы можете самостоятельно, если даже вам никто не будет помогать, вы все равно можете самостоятельно прийти к успеху, потому что уже заложен удивительный маркетинг и есть очень хорошие продукты. 이것은 내일이다라고 생각을 하셔야 됩니다. И поэтому в первую очередь вы должны относиться к своему бизнесу именно как к своему бизнесу. 내가 해내야 되는 사업이다 이렇게 생각을 하셔야 됩니다. Я должен вести этот бизнес. 이것이 내일이 아니고 누군가의 도움을 받아야지만 되는 일이라고 생각을 하시면 절대 성공할 수가 없습니다. Не думайте, что вы в этом бизнесе станете успешны только в том случае, если вам будет кто-то помогать. 이게 이제 여러분이 파트너로서 갖춰야 될 자세고요. 여러분이 이렇게 생각을 하시면은 아마 여러분 성공하시는데 오히려 큰 도움이 되실 거라고 생각을 합니다. Мы сейчас с вами поговорили о партнерстве, то есть какими качествами должен обладать партнер, как он должен мыслить. И если вы это будете соблюдать, я думаю, что это вам тоже поможет в достижении успеха. 자, 오늘은 5번째 과정으로 리더십과 그다음에 스폰서십, 파트너십에 대해서 같이 생각을 나눠봤습니다. Итак, на сегодняшнем уроке мы разобрали 3 вида участников в бизнесе Atomy. Это лидерство, партнерство и наставничество. 다음 주에는 7월 25일 날 바로 한 주 뒤에 이제 6번째 과정을 하도록 하겠습니다. 25 июля у нас будет последний урок. 6번째 과정에서는 멤버십을 키우는 방법, 그다음에 조직 관리, 그다음에 자기 사업 점검, 이 3가지 항목에 대해서 설명을 드리도록 하겠습니다. На последнем уроке мы разберем 3 такие большие темы. Первая тема — как нарастить свою структуру, как управлять своей структурой, и третья тема — как проводить самоанализ своей работы. 여러분이 사업을 열심히 하셔서 지금 러시아나 카자흐스탄, 우즈베키스탄 다 키르기스탄 등등 다 열심히 사업을 해서 좋은 성과를 거두고 있는데 그렇다 하더라도 좀 더 빠른 성공을 위해서 여러분 사업을 이렇게 좀 점검을 하셔야 되는데 그런 내용을 가지고 다음 주에는 말씀을 드리도록 하겠습니다. Вы все очень усердно работаете. Именно благодаря вашему усердию бизнес Atomy в России, в Казахстане, Узбекистане, Киргизии так большими темпами развивается. Но мне бы хотелось, чтобы наши уроки помогли вам стать более успешными в быстрые, короткие сроки. 러시아나 우즈베키스탄, 카자흐스탄, 기타 지금 여러분이 계신 나라들은 대부분 애터미 사업 초기입니다. Все бизнесмены в Atomy, которые работают в России, Казахстане и Узбекистане, я считаю, что вы еще новички. 제가 볼 때는 여러분들이 굉장히 좋은 기회를 이제 가지시게 된 겁니다. И вы правильно использовали очень хороший шанс в жизни. 처음에 말씀드렸다시피 이런 지금 이제 애터미에서 많은 성공자, 많은 크라운 클럽, 로얄 클럽이 러시아와 카자흐스탄, 우즈베키스탄에서 나오게 될 겁니다. И я уверен, что совсем скоро будут появляться все больше и больше лидеров, которые будут входить в лидерские клубы Royal мастеров, Crown мастеров. 미래가 잘 보이지 않기 때문에 때로는 이렇게 좀 확신이 흔들릴 수도 있고 여러분이 정말 이게 되는 건가 하고 생각할 수도 있습니다. Не всегда нам ясно видно наше будущее, и поэтому бывают такие моменты, когда отпускаются руки. Но ни в коем случае не отпускайте руки, будьте верны своей мечте. 저도 좀 사업을 처음 할 때 그런 생각을 했었습니다. Когда я тоже начинал бизнес Atomy, у меня тоже посещали грустные мысли. 아무리 확신을 가지고 시작했어도 사람이기 때문에 때로 이렇게 불안한 마음이 들 수도 있습니다. Несмотря на то, что у меня была уверенность, но мы все с вами живые люди, и поэтому бывают такие моменты, когда эта уверенность, она начинает исчезать. 그런데 여러분이 분명하게 하나 아셔야 될 것은 이 애텀이라는 회사는 워낙 특별한 회사입니다. 그래서 여러분들이 정말 노력을 하시면 그 결과가 안 나올 수가 없는 그런 회사다.
것을 분명히 말씀드리고 싶습니다. Поэтому, но тем не менее, вы должны быть уверены в том, что вы в правильном месте, в правильное время зашли в компанию Atomy, потому что она в действительности уникальна, она удивительна, у нее очень удивительный маркетинг-план, хорошая продукция. И именно благодаря этому и вашему усердию, вашей уверенности вы обязательно будете успешны. 저희 애터미 해모임은 우리 면역력이라든지 피를 만드는 조혈작용, 피로회복 등의 정말 전 세계 어떤 건강기능식품보다 탁월한 효과를 가지고 있는데 오직 애터미에서만 이것을 만들어내고 있고 그리고 애터미에서만 살 수 있고 또 가격도 굉장히 쌉니다. 이 해모임이라는 제품이 그런 어떤 특별한 제품이기 때문에 여러분이 노력을 하시면 이것은 소비자들을 만드는데 전혀 손색이 없는 그런 제품이기 때문에 노력만 하면 반드시 여러분들이 필요한 소비자를 만들어낼 수 있습니다. Даже если мы возьмем только одну продукцию, компания Atomy — это химохим, это биодобавка, которая помогает нам улучшить состояние крови, состояние сосудов. Это биодобавка, которая улучшает состояние иммунитета. И тем более она еще и стоит небольших денег, и эту добавку может позволить каждый человек. На сегодняшний день только компания Atomy может продавать эту биодобавку. И поэтому я считаю, что будущее за компанией Atomy и за бизнесом Atomy. 또 우리 화장품은 한국어연구원 기술로 만들어진 탁월한 제품이고 세계 어떤 화장품에 비교해도 손색이 없는 정말 뛰어난 화장품인데 가격은 거의 10분의 1 가격으로 너무너무 저렴합니다. И поэтому у компании Atomy есть еще уникальные продукции из раздела косметики. Такой хорошей косметики, такого хорошего качества, к сожалению, нет нигде. 이런 제품들이 있기 때문에 여러분이 노력을 하시면 반드시 그 노력에 대한 결과를 만들어낼 수 있는 그런 사업입니다. Поскольку у компании есть уникальная продукция, остается только вам немножко постараться, немножко приложить усилия, и вы обязательно будете успешными. 일단 사업을 새로 시작하신 분들은 해모임을 먹고 화장품 쓰는 소비자를 100명을 만드는 목표를 세워서 이렇게 사업을 진행해 보시길 바랍니다. Поэтому новичкам, которые только начинают бизнес Atomy, я вам всем хочу пожелать, чтобы в вашей структуре появилось около 100 и более человек, которые будут употреблять химохим и пользоваться косметикой Atomy. 우리가 어떤 일을 하든지 모든 일에 대가를 지불해야 됩니다. Когда мы с вами занимаемся чем-либо, мы обязательно должны быть уверены. 직장 다니는 사람은 매일매일 출근을 해야 됩니다. Тот человек, который ходит на работу, он должен ходить на работу каждый день. 자영업을 하시는 분들은 매일매일 문을 열어야 됩니다. Те швейцары, которые работают вернее, люди, которые ведут свой бизнес, они должны открывать двери своего бизнеса каждый день. 그분들은 그 생활을 하기 위해서 그런 대가를 지불하고 있는 겁니다. И очень многие люди живут так изо дня в день. 애터미에서는 여러분이 소비자 100명을 만드는 것이 그런 대가를 지불하는 일입니다. Для тех людей, которые ведут бизнес Atomy, для нас задача найти вот этих 100 человек, которые войдут в вашу структуру. 근데 일반 사회에서 직장을 다니거나 자영업을 여는 걸 매일 출근하고 매일 문을 열어도 부자가 되거나 성공하기는 어렵습니다. Но если посмотреть на людей, которые работают по найму, либо которые ведут обычный бизнес, для таких людей разбогатеть очень сложно. 그런데 애터미에서는 여러분이 소비자 100명을 만드는 대가를 지불하시면 이제 성공으로 가는 첫 번째 단계를 성큼 뛰어넘는 겁니다. Но если вы в своей структуре подпишите 100 человек, которые будут активно пользоваться продукцией компании Atomy, помните, что вы сделали первый шаг к огромному успеху. 여러분이 100명의 소비자를 만드시면 오토세일즈 마스터가 되게 됩니다. Если в вашей структуре есть 100 человек автопокупателей, то вы, безусловно, станете очень легко мастером продаж. 여러분이 오토세일즈 마스터가 되는 거를 보여주면 그 소비자 중에서나 주변에 있는 사람들이 애터미 사업에 동참하게 됩니다. Как только вы станете автомастером продаж, обязательно среди тех людей, которые были просто автопокупателями, они заинтересуются бизнесом Atomy, и они могут стать вашими партнерами. 그렇게 해서 몇 명의 사업자들이 나와서
그분들이 다시 100명의 소비자를 만들어내면 여러분 수입은 400이 되고 500만 원이 됩니다. И если среди них появится несколько партнеров, которые в дальнейшем зарегистрируют по 100 автопокупателей, то, соответственно, ваш ежемесячный доход увеличится в несколько раз. 우리 이 애터미 사업은 100명의 소비자를 만들면 여러분들이 그 성공해가는 첫 번째 단계를 거치는 건데 사실은 누구나 다 100명의 소비자를 만들어낼 수가 있습니다. Каждый из нас очень легко может свою структуру записать 100 и более человек автопокупателей. 여러분들이 능력이 아니고 노력으로 성공하는 사업입니다. Когда мы говорим про бизнес Atomi, это не тот бизнес, где вы должны иметь какие-то определенные навыки, это тот бизнес, когда вы просто должны прикладывать усилия. 이런 말이 있습니다. 되돌아가서 우리의 인생에서 되돌아가서 다시 출발할 수는 없지만 앞으로 어디로 갈지는 정할 수 있다. 그런 말이 있습니다. Есть такое выражение, что время нельзя повернуть вспять, но можно определить цель дальнейших действий. 우리는 때때로 과거를 생각하면서 내가 이렇게 살 걸, 저렇게 할 걸 하고 후회하는 때가 있습니다. 하지만 아무리 후회를 해도 과거로 되돌아갈 수는 없습니다. Бывают такие моменты, когда мы с вами оборачиваемся назад и думаем, вот, если бы тогда я поступил так или сделал так, было бы хорошо. Бывают такие моменты, но, к сожалению, прошлое не вернуть. 하지만 미래는 바꿀 수가 있습니다. 앞으로 우리가 어디로 갈 건지는 우리가 스스로 정할 수가 있습니다. Но можно изменить будущее, можно изменить направление своего будущего. 애터미를 통해서 우리들의 삶이, 여러분의 삶이 완전히 성공자의 삶으로 바뀌길 바라면서 오늘 5번째 석세스 과정을 강의를 마치도록 하겠습니다. И обязательно мы можем изменить не просто свое будущее, а свою жизнь. Только нужно захотеть и постараться. На этом я закончу наш с вами 5-й урок. 다시 한번 우리 엘레나 전 국장님께 통역 너무 잘해줘서 저도 편하게 강의를 하고 있는데 감사드리고요. 또 오늘 참여하신 모든 분들도 다 감사드리고 다음 주에 다시 뵙기를 바라면서 인사드리겠습니다. Большое спасибо Тане Елене за ее перевод, потому что мне очень легко вести лекцию. Большое спасибо всем участникам, которые сегодня зашли на вебинар. И я с вами прощаюсь до следующих встреч. 네, 자, 수고하셨습니다. Всем большое спасибо. 마치겠습니다. Елена, спасибо. Пожалуйста, заканчиваем наш вебинар. 감사합니다. 수고하셨습니다. 분들은 편하게 주무시고요. 네. 감사합니다. 네.